Да у меня 99 подписчиков на канале. Один бы человек заметил, что у меня 99 подписчиков, просто бы подписался. Буду играть, наверное, в 100 дверей головоломки. Мне вообще, в принципе, нравятся эти головоломки такие. Новая игра. Загрузка уровня. Добро пожаловать в храм логики. Получилось. Ладно, меня зовут Крис. Крис? Серьезно? У меня подруга Крис, лол. Типа Кристина. Типа позвоним в дверь и все. Отлично. Ну да, это был только первый уровень. Загрузка уровня. Она, в котором еще находится какая-то комната. Каждая комната головоломка, решив которую ты можешь прийти к следующей. Только самые способные смогут открыть их все. Понял. Берем типа ключ и уже ключом типа открываем дверь. Понял. Можно больше ничего не объяснять, пожалуйста? Конечно же нет. Так. Книги. Коробку разрезать, я понял. Коробку разрезаем, берем ключ и выходим. Все. Фантастика. Он будет после каждого уровня еще что-то говорить, да? Ду-ду-ду-ду. Я потряс телефон, там просто значок потрясительного лотерас, блядь. Все. Великолепно. Вообще великолепно. У холодильника, как его сюда приволок, очень тяжелее. Наклони устройство по часовой стрелке. Нужно было по-другому наклонить, серьезно. Тихо. Все, найс. Понял. Можно, пожалуйста, без подсказок? Здесь какой-то замок, но только код забыл. Кажется, что связано с приватизацией. Понял. А где кодовый замок-то? Какая помощь? Нахера мне ебаная, бля, помощь, пидор, блядь? Код 7265. Получается. Спасибо, 7265. Прикольно. Окей. Это впечатляет. У тебя взор получается, подожди, в том же духе. Просто скоро мы найдем мой маг. Сразу две кнопки. Двумя пальцами, да? Да, лол. Зажимаем просто раз, все, блядь. Изи. Пока что легко. Это все нам приходится. Он ничего не сказал. Старт. Старт. Ага. Я понял, надо запоминать. Блять, не запомнил, подожди. Я не могу. Я не могу! Да! Домой. Запомнил сейчас. А что такое 8 уровень? Уже такой немного, такой напряжный. Окей. Уровень 9. Молоток берем. Так, это берем. Берем эту херню. И скрещиваем. Ни хрена. Вот это хорошо. Вот это было реально хорошо. Фантастика! Уровень 009. 100 дверей же, да? Тихо. Бывает такая, да. Уровень 0010. Нифига себе. Надо вот так прослушать все до счета сложного. Вы считаете это сложным? Ну вот и чё? Вы хотите сказать, что что-то я не так сделал? Да? Подожди. Тихо. Вот. Чё-то я неправильно сделал? Опять. Ладно. Хорошо, допустим. 50. Типа. Точняк же, блядь. 10 уровень прошел. Давайте каждый раз подался уровень, наверное, будем. Хз. Ебать, блядь, паутина, ебаный. И смести, да.
И убираем просто паутину эту. Найс. И проходим на следующий уровень. Это уже был 11 уровень. Этот лысый мудак все равно нам пока что ничего не говорит. Тыкс. А может просто войти? Нет, нет, нельзя, жалко. Это я делаю? Это что я трясу телефон? Ничего не надо. Подожди-ка. Раз, два, три, 4, 5. Блять. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два. Да бля, точно, сука. Окей, раз, два. Раз, два, 3, 4. Я забыл. 6, 7. Фантастика! Ебать, что, блядь? О, нихуя, Петрас, блядь. Понял. Ну, я просто увидел и все, понимаешь. 13 уровень был. Отлично! Оу, замечательно. Понял. Я, блядь, понял, пидорасик. Я понял, мой маленький пупсик. Вот так, потом вот так, вот так, вот так и вот так, в принципе. Все, бля, логично. Да, всем привет. А что-то там такое, да? Бля, пианино, что пират, блядь? В другую сторону. Пока, блядь, пианино. А с него опущу, брат. Нельзя, жалко. Так. Нихуя ружье, блядь. Ружье патроны совместили и пум! Хорош. Как дверь сама исчезла, логика, Питер, блядь. Я понял. Раз. И я что-то хотел сказать, не так сделал, да? Заново. Подожди. Раз. Фантастика! Я тут думала, блядь, на стрелочке нормально, Питер, нихуя, блядь. Я вижу, блядь, подсказку. Давай, бей его! Давай! Давай! Бей его! Вау, хорош! Я просто провел по нему и все. Подсказка не зря стоит. Блядь, это легко, ебать. Что тут сложного, боже, я не понимаю. Ну, пока что это, блядь, уровень, блядь, легкий, логично. Чел, ты... нет, вот. Куда ты, зачем это перевернул, дура, блядь? И вот так, все. Логично. Последний уровень надо пройти это. Грузовик. Не грузовик. И не поезд. 6 колес, это разве не поезд имеет? Ты что, тупой?
Подожди. Блин, надо по счету колес, серьезно. Да, тут уже подсказка есть. Типа сначала 1, потом 2, потом 3. Значит, я думал, надо все колеса сосчитать, потом выбрать, лол. 1, 2, 3, 4, 5. Все, ура! Все, ребят, мы прошли с вами 20 уровней. Мне кажется, достаточно. На этом всем спасибо. Всем пока.